В этом доме чье слово закон? Твое. Я еще раз спрашиваю, в этом доме чье слово закон? Твое. Кто в доме хозяин? Ты. В отношениях кто главный? Конечно, ты. Поэтому не надо указывать, что мне делать. Угу. Не надо мне говорить, как убираться, поняла? Хорошо, поняла. Поэтому я сначала полы в кухне помою, а потом в комнату вернусь. И не приходи, и не говори мне, как правильно мыть, без тебя знаю.